Всем привет, ребята, вы, наверное, скажете, типа, эй, чё, ты же говоришь, типа, ах, забавно, вы не поверите, я за день вот этих всех юнитов дубы, все, хочешь ты не верьте, хочешь но я вам клянусь, чем можно есть, не я упасть, ну, вы, как хорошо считаете, но я вам рано, может, окей, окей, может, не за день, но я вам расскажу, как я прошу, значит, смотрите, я создаю новое окно на телефоне, Там добиваюсь юнітів, в яких, ну таких самих начальних на початку ви бачили, які там мене юніті. Потім я з пер... телефону переселяю юнити, мені там давали юнітів безплатних, вот так от. Я от той -то, режим, ну там, десь технічні технически собака пройшов, там чипи пособирав, отримав кейси попродавав на них, купив собі презента і ще і годліка смог купити. А вот эти я с того добился. Ну, короче, мне очень хорошо повезло. он ну-ка, этих юниты. Ну, ка -эти, да уж. Он их юниты сильные только а уже кадр этого нового мифика вот же даже вы можете видеть а у меня тогда был другой у меня нет, тогда не было презента титана, и не было значит это уже может, это уже считается что, о ну вся вот штучка какая вот вся вот я думаю, бачит эта камера, эта вот фотка такая. Я, сейчас не знаю откуда она появилась. Да, я рубил такое, но это, это, это так было давно, я даже не помню, как эту штуку вы выключить. Ну, я бы хотел бы то показать свой А, может, типа, вы хотите сказать, типа, ты хвастаешься, типа, и что, типа, вот это, ну, хороший это не означает, что ты хвастаешься. Сразу говорю, я не хвастаюсь. Просто показываю, какие у меня юниты. Сразу же, мы сейчас делаем 52. Сейчас, смотри, сейчас 52 будет. Все, 52. Получаем гемасики. И ось, давайте я вам даже покажу це событие. Я вам сейчас покажу. Еще технически события выполнены, і ось все, бачите, ви Це, от, от, ну, це, це забрати на 10 більше батареек за кожну найдену цепь. Ось ну, висся, все ви вот тут вот же где. Тут выжить как Я там волны проходы в том техническом. Вот все. Давайте даже я вам покажу. Вы все только две катки играл. Цел, Багай, це в том в кальмаре, где я вообще с человеком таким тупым играл. Походит туалеты, скипает, и то я проиграл. А вот же то технические события я пришел. И да, мне дали только там модинки, я уже вроде бы как вам всех говорил. Ах, ну и в следующем обновлении уже с... уберут стати. Не бачите такую странную штучку? Да вы наверное, бачите. Тут часть швы, часть карта, Ча два. Мы думаем, помните, как там выглядела, какая то над темно... Над тем... ну, на темно на тем, штуке как выглядела там карта клоков часов. А это где там уже это не важно, там на рулетка типа такая. Вот, поняли? За так такой баг случился. Ну, я думаю, разработчики как-то это заметят и управлять. И все так же, вас тут синяя штучка такая, есть тут тоже немножечко отсылка. Ну, ни на что, ни на что отсылка. А, я моя. Что-то чели какой мы в кальмара с ним играли, ну це. Ведь там, короче, не знал, мы с ним вместе уже где-то по три или по два раза умирал, -мо, не может я залезть туда. Все-таки это он, это... ну, у него какие юниты наверное, подходит. И чтобы вы понимали, у меня нема фермы, никакой фермы, нема. Это мне делает очень сильное усложнение, как вы знаете, там на тв 3.0 супер дорогая прокачка, ну, окей, не такая супа, супер дорогая. У преза это вообще-то 40 тысяч, реально, ну, целого еще, так уже буквально примерно те же самые, по идее. Ну, еще, по идее, дорогая. Ну, короче, не очень. Это... Это с того самого кальмара, блин. Он, он, он короче, в сразу же за... со мной захотел. Вот так он подумал, я сейчас туда пошел, но я тут спрятываюсь. И он побежал туда. Все, бачили? Я вот когда когда обманул, я тут спрятался, а он туда побежал. Ё-моё, он, походу, меня спалил. Нет. Вискорн туалет он только что ехал, капец. Просто чтобы вы понимали, тут можно, короче, за 500 г. там тебе выдать туалет. Еще также там есть миссии, какие надо выполнять, здесь тебе эти штучки будут даваться. Не, спасибо, не, не надо, хотя давала бы Нифига. Ем, ну а что нам еще поговорить? О трейде не хочет. Ну, со остального ролика просто будет показывать. Чего я смог все добыться? Вот, например, вот такой вот мифик. Давайте я вам даже покажу, где все история от рейдов сейчас поговорить. История от 19 минут назад. Ну все. Обграденный титан ТВ стирки кемиков И еще раз. 21 минут назад, смотрите. Вот так вот, час назад, час, час. час, вот я с того на эти Ака. Вот что это уже тогда, это уже давно, давно. вот это уже давно. Видите, час назад. Я вот тут, дав... чего добивался, давал такие юниты. И потом, вот все, у меня, у меня купили такие кайсы, я его выставил. И еще разнова ну, такий же самый челик купил у меня еще раз за 150. Потом уже цей ката я за 40 гемів такого менятся дуже выгодно. И потом же вот этот купил у меня за... оце я у него купил за 1000 гемев вот цього маха. Зато тогда хорошо добывался и из того кеса, когда ты котой пройшов, и вс на... И он меня тот челик нашел. А нет, это же другой. Хух. Все, вот я... я... только снова то режим, я технические события заиграл. Я получил там кейсики. И тут получил именно купил. Это будет, наверное, долго, я вам буду показывать это тут... Ну, тут дальше, тут просто буду куплял купляла кейс, тот же самый челик. А нет, это... Цей... А, -мо, а, а где трейд, а где трейд на презента? Я -мо. А где трейд презента? Я не понял. Но вы же видите, у меня презент есть. 200 а а кемби вну. И все. Титан. А, точно, я у презента еще немножко... Давно ось у цього все бачите за 200 геймів презент це довольно вигодно. Present, це реально, от, сильний Юніт. я Да, всі годлі, кажуть, сильні. Ну, презент зараз, саме найслабийший годлі але він сильний. також Санта Клаусик не такий сильний. Ну, якщо вважати по ДПС то найслабийший все-таки це вже ось Ну, такий чирик Давайте заканчивать. Кто подписывается, я за вас рад. Я надеюсь, ролики уже будет, точно будут больше. Не забавно, а когда планшете. И снова же, кто подписывается, всем я за вас рад. надеюсь, вы подписываетесь его до конца. И всем пока.